Всем привет, друзья! Ну что, наш отпуск подошел к концу, и сегодня мы с вами отправимся в новое путешествие на поезде. Правда, в этот раз мы будем возвращаться с морюшка домой. Едем мы с Анапы на 293-м поезде. Поезд Анапа-Мурманск, но мы едем до Петрозаводска. Посадочка уже началась, мы не торопимся, мы ждем. Вон там наш вагон. Кстати, можно было по Бурому заскочить, там всего 4 человека стоит. Зачем? Ты помнишь, наверное? А, там жара, да. А тут вон все зашторено. Я лучше здесь постою. Там тоже все было зашторено, если не помнишь. Мы открыли, Да, это, потом наверное, закрыли. жесть. А здесь Постоим. ветерочек хоть немножко. Устал, что мне язык аж заплетается. Время пролетело, конечно, максимально незаметно, но было круто. Все, ладно, не будем тянуть кота за хвост. Все, в общем, загнали нас уже. Я так понимаю, Все это полная жесть. Ну, мы как бы были готовы к этому, но все равно не привыкнуть. Сейчас. Проводник сказал, надо потерпеть, вагон стоит только к ночи. В смысле к ночи? Сейчас мы замерим температуру. Вот температура вагона 34,5 градуса. Это его досталось в сумке. Но в сумке у меня холоднее, чем тут. Ну, сейчас полежит, посмотрим. Фух. Хочу вообще жесть. Сейчас надо вентилятор достать. Мы, короче, поехали. Короче, окно пока открыли. Дом Жигина. Нам Да. ехать 48 часов. Я кое-как успел ролик, кстати, выложить. Надеюсь, вы там оставили много комментариев. Все, кондиционер заработал, но нам пока по-прежнему очень-очень жарко. 33 градуса, короче. Или сколько там? 33,5 градуса в вагоне. А еще третий, да? Хотя не пора ли кушать? Не пора ли нам? Нет, еще не пора кушать нам. Мы придумали свой кондиционер, Иван. На четверых. Нормально. До тебя достает? Нет? Плохо работаю. Вот с кондиционером проблемы какие-то. Поле подсолнухов, но они уже все засохли. Практически. Жара нереальная. Но уже 32 градуса. Потому что прямо 32,3. Ну, возможно, да, потому что на него дует, скорее всего. Все, я под кепку убрал, теперь не будет дуть, и посмотрим, что там, сколько. Я, короче, футболку снял, это вообще жесть. Но муха летает. Все в лучших традициях плацкарта. Все как мы любим. Только там сейчас дверь. Скоро, кстати, закат. Ну, скоро, я имею в виду. Ну, солнце уже низко. О, на меня дует тоже.
Нам еще повезло, что не солнечная сторона. Это вообще. Там пойти уже там. Сейчас окно немного приоткрыто, так стук колес слышно. Ну, пока ничего интересного за окном нет. Гастагаевский. Опять огромные поля подсолнухов. Это, наверное, самое большое. Красота. Тут желтый ром видел? Так, я не заметил, что за станция. Ну, вот тут не останавливаемся, просто какой-то поселок, наверное. У Ромы до сих пор интернет работает. Так, ладно, все, тут грузовой поезд стоит. Это неинтересно. Короче, мы едем, ну, типа, пока-то еще мы едем немного, но, в общем, после того, как мы проедем всего лишь 1,5 часа, у нас будет техническая остановка, и она будет целый час. И, соответственно, в этот час нельзя выходить на улицу, и не будут работать кондиционеры. Я думаю, почему сначала проводница нам сказала, что при посадке в поезд, она говорит, ну, ребята, вагон остынет только к ночи, нужно потерпеть. Я думаю, что он так долго будет уставать, такой кондиционер, что это плохо работает. Но нет, кондиционер-то вроде работает нормально, только проблема в том, что у нас сегодня только этих технических станций будет тут 2, одна из которых час, и вторая, правда, ночью будет. Ну вот сейчас будет час, то есть мы буквально 1,5 часа проедем, и час будем опять стоять и греться. Такой себе. Ну, что делать, что делать? Не первый год. В общем, ребят, мы проехали всего полчаса и встали. Причем у нас этих расписаний даже с техническими станциями этой станции там вообще нет. Ну, думаю, может на 1-2 минуты пропустить кого-то. По итогу мы уже минут 10 точно стоим. Что стоим и как долго будем стоять? Непонятно, да. И кондиционер не работает, и в общем уже опять мы в тарелке. Баня. О, кто-то поезд поехал. Надеюсь, Так это уже не первый. Нельзя было позже выезд просто нам сделать. Зачем выехать, полчаса проехать, встрять, потом еще час проехать, опять встрять. В общем, это, короче, прикол, ребят. Полчаса мы ехали, может быть даже меньше, минут 25, и встали. Встали на полчаса мы стояли. Чувствую, уже пошел запах из туалета, хотя бы в туалете быть такого не должно. Пошла до туалета, думала, хоть умыться, что-то там, полный унитаз мочи. Думаю, ну может кто-то не знает, как смывать. Нажала кнопку, ничего не работает. Нажимала, ничего. Пошла к проводнице, говорю, а что происходит? Пью туалет, но он должен даже на стоянке работать. И проводник сказал, что ну такое бывает, что типа, ну туалет потом обзорчики, да, сниму обязательно. В общем-то, древний вагон. Мы, когда сюда ехали, сказали, что древний, но этот еще древнее. И она сказала, что перегревается, и бывает такое, что не работает. Но самый прикол, в раковине воду я включаю, она работает, конечно, она далеко не холодная, но туалет не работает. Типа насос качает, но... Я вообще первый раз такой вижу за столько лет. Там же такой запах. Постоянно мы ездим в плацкарте, и вообще-то нас все устраивает всегда, если что. Но тут я вообще удивлена, первый раз такое вижу. Я видела, когда не работает туалет, потому что они засорялись, да. Но такое это что-то новенькое. В общем, поехали, не знаю, надеюсь, сейчас заработаем. Через полчаса
полчаса у нас должна быть, кстати, техническая стоянка, час. Но я надеюсь, что за счет того, что мы тут стояли полчаса, может там сократиться. Держу пальчики. Если еще час туалет не будет работать, потом это вообще будет жесть. У нас вот пюрешечки тут достаны. Потом попозже Катя расскажет, что мы там купили. Сколько у нас получилось? 1,5? А полторы это еще без учета того, без учета вот этих пюрешек. Еще не все вермишель там было, и напитки еще отдельно мы покупали. Ну так тысячи, наверное, готов. две где-то. Готового ничего, короче, не купили. Да. Но перед выходом поели. Туда мы ехали в общей сложности, мы продуктов купили, наверное, не знаю, 1000 на 4. Потому что тут, там, 1000 на 4, если не на 5. Сейчас где-то 1000 на 2 примерно, наверное. Ну и то магните тут чисто 1,5. вредного такого. Да. И еще понемножку там в других магазинах. Нарезочки колбасные взяли, вермишель, ну, в общем, попозже все расскажу. Сейчас У нас уже все темно. а время еще 8 нет. И тьма. Тьмущая. Причем 15 минут назад было еще очень даже светло. Ну что, у нас уже темень. Вообще ничего не видать. Ну, поезд там видно, другой. Там люди, наверное, на юг, наоборот, едут. У кого-то отпуск только начался. Красота. А мы стоим, пропускаем. Скоро сериальчики будем смотреть. Опять душно. Минуту нельзя стоять. Там в туалете мало того, что он работает через раз, так там еще и света ничего нету. Ну, потом все сниму, там полумрак. Ну, вообще до этого он был, а сейчас почему-то нет. Все работает через раз, видимо, прикол. Перегрелся опять. Наверное. Купили Кулкову. Я попросил эту морозилку убрать. Она, короче, не такая ледяная получилась. Надо бы, наверное, подольше подержать. Тут не знаю, как она, когда вот стоишь часом. Там, короче, у них у них морозилка, знаете, когда маленький холодильник, и там открытая морозилка. Типа без дверей такая. Вот такая. Я говорю, там же, наверное, не работала, пока мы столько времени стояли, но не работала. Потому что иначе она бы там уже нам со льдом была. Не, уже в розетку включается. А розетка-то работает, когда стоим. Я в этом вагоне я не уверена. Ну, что это у нас во все стороны? Туда-сюда, но. Странно. Туда-сюда полепетала. Ну, запутался в кусту, я хотела сюда, но не попасть. Все, вроде поехали. Она сказала, она сказала, час будем стоять. Так это мы 8 должны были стоять на час. Ну, и еще типа сейчас должны были, она сказала. Короче, ничего не понятно, никто не понимает, что Это происходит. час мы когда должны стоять? В 8 часов мы Ну, должны... а сейчас сколько? Час. Сейчас 8:30. Но мы полчаса потеряли, что мы до этого там стояли. Так что вполне возможно, что мы сейчас все-таки еще на час остановимся. Здесь как в прошлый раз, короче, тоже приехали раньше и потом стояли. А, нет, сейчас мы позже приехали. Короче, непонятно вообще, что будет. Да, мы будем держать вас в курсе. Мама, ты меня ждешь? Все, уже кушаем. Сейчас мы поедем, потом дети будут. А, ну в смысле Ярик уже, Твою направо. потом Рома. Да. Понимаешь, как контейнер. Короче, мы сидим, я не знаю сколько. 30 градусов, ну, до сих пор стоим. Ну, мы проехали чуть-чуть, типа, и дальше стоим опять. Так, в общем, все, мы в купе уже пересели. Надоел плацкарт. В купе как-то поинтереснее. Едем одни, никто не мешает. Стены очень тонкие, конечно, слышимость хорошая. Но двери закрыты, думаю. Ну, там уже все темнота.
Очень жарко, очень, мне вообще нет сил. Не, ну в принципе каждый год, конечно, когда мы садимся в поезд, это безумно жара, но каждый год это вообще убивает. Вообще все уже. Все позади уже. Что все Да. Типа стоять больше нигде вроде не будем. Долго. Ну так ехать тоже больше. Там тоже Мне много нормально, на народу. меня дует сейчас хорошо. Короче, у нас ближайшая остановка в 11 вечера. А время еще только 15 минут 10. И я просто сижу и думаю, когда же ты будешь родненькая? Ждем, короче. Готовятся ко сну. Поднимаемся наверх. Так, в общем, я себе опять кофе сделал с помощью мини-пресса. Капсульная. Кофе вкусный получился. У нас Тимошевская. В общем, стоянка короткая, поэтому далеко не пойду. Ну, а тут особо смотреть нечего. Я не успел вокзал заснять, там прикольный он.
В общем, мы где-то остановились, непонятно где. Всем доброе утро. Это типа техническая станция, но разрешили выйти. Тейниково. Мы раньше приехали. Технической станции какой-то не было, и раньше приехали, поэтому вот разрешили погулять немного. Ну не сказали сколько. Тут еще какой-то поезд стоит. А, Кутейниково, а не Путейниково. Кутейниково. Я просто не расслышал. Это мы прибываем. Или там мы прибываем. Проснулись. Доброе утро. Хотя фиг знает, но доброе время, 8 часов 9 час. Я вообще поставила себе будильник на 10, потому что всю ночь не спала почти что. Ну так, с перерывчиками, знаете. Час не спишь, полчаса спишь, час не спишь, полчаса спишь. В итоге кондиционер так надул, что блин, еще больше все. И горло, и нос, и все заложено. Рома тоже смотрю, шмыгает носом. В общем, сейчас будем пить чаек. И у нас ближайшая станция в 11 часу, короче. Просто будет. Пока ничего больше не предвещается. Я встал где-то в 7:30, попил кофеек. Ну вы до этого видели. А нет, я кофе не снимал, но в окошко снимал всякие виды красивые. Там еще Катя снимала в Ростове, да, ты снимала. Но я еще не видел, но вы уже видели, потому что... Ну потому. Подсолнухи. Так, мы, кстати, так и не показывали, что купили. Купили вот печенье Любята вот этого. Вот это. И 3 таких колбасы. Нарезки. Это бананы. Еще бананы, да. Еще напитки. Ну, напитки. Еще Короче, другое печенье. Катя потом расскажет. Ну, а побольше скажу все. Виды пока одинаковые, просто поля идут. Подсолнухов, там еще что-то, планты подсолнухи. Ну, они бескрайние. Красота. Так, в общем, я себе кофе еще взял. Все уже позавтракали, кроме Ярослава. Он что-то не хочет. Или хочет, но стесняется. У нас меньше часа осталось. Хотя тут красоту наводит. Куча полей. Они бескрайние, они не закончатся. Все, Катя причекибурилась, теперь красиво. Я всегда красивая. Да, до этого было тоже красиво. Девочка расстроилась, да, ей поиграть. Осталось до станции 20 с лишним минут.
Какие же тут бескрайние поля просто. Они вообще вот опять столько сказала, им конца и края нет. Красота. Что так смотришь на листву? Понятно, что они здесь выгоревшие от жары, но складывается такое впечатление, как будто прям осень-осень уже. Так, ребятки, сейчас нас с вами ждет обзорчик туалета. Белье. Маленькое здесь помещение. Здесь зеркало. Всем привет. Давно не виделись. И вот такой вот туалет. Вообще туалет, мне кажется, метр на метр, наверное. Передом зашел, задом вышел. И, в общем, что мы имеем? Так, бумажные полотенчики. Тут, наверное, жидкое мыло. Тут вот такие замечательные краны. Вот так, понимаешь, вода есть. Но иногда она спокойно идет, а иногда как бешеная брызгает во до головы. Зеркальце, собственно говоря. Окошечко, слава богу, открыто. Свет даже вечером горит вот так. Такой полумрак здесь. Ну и, собственно говоря, туалет. Здесь подкладочка для унитаза, туалетная бумажка. Все есть, но туалет вообще прям древний-греческий. Он очень маленький, очень темный, периодически выходит из строя, и состояние его, конечно, оставляет желать лучшего. Да. Вот такой вот обзорчик туалетика получился. Еще поля там, да. Райновская станция. Ну там какие поля уже, обалдеть. Смотри дальше. Нет, они заканчиваются. Платформа что ли была? Ну. Заросла вся. Ну тут И уже от поезда, там посмотри. там, видимо, очень давно было. Колючая проволока. Автобусная остановочка. Райновская закончилась. Все? Все. Пожарный поезд. Пожарный поезд. Все время проезжаем, мы видим его, да? Все, мы уже, наверное, подъезжаем к остановочке. Конечно, больше на станцию какую-то товарную, походу. Сейчас, в общем, погулять выйдем. Мы, кстати, в Копе до сих пор едем. Жесть. А это где мы в прошлом году нас покупали за 150 рублей маленькие. М-м. Маленькие. А это какая? Недолго, да, стоит? Я там посадила, если нет, или через 7, если Обеды красивые продают. Выглядит аппетитно, кстати. Картошечка, укропчик. Там есть макарошка, котлетки, курочка. картошка, капуста, и сосиска. 22 минуты стоим. 22? Здесь особо ходить некуда. Можно будет попозже туда сходить.
сказала вот так, не получится. Не успели дошутить. Попрыгунья стрекота. А где камень надо еще кидать? В общем, мы уже тронулись. Через час 40 еще станция будет. Ярик решил позавтракать с водой. Мы говорили вообще, что это Россошь? Да, мы в Россоши были. Ты градусов сейчас. Все, больше ничего не будет. Дальше у нас будет Лиски, там тоже 30-очка будет. Пока, в общем, пока еще в тепле едем. Выходим теперь на улицу уже погреться. Вчера стыдно надо было сегодня погреться на улице. Сейчас в вагоне там что-то 25, по-моему, градусов. А, нет, 24 было. Да нет, просто дует иногда сильно. В общем, больше, видимо, ничего тут не будет такого. А, вон, что это такое? Какой-то кран. Сегодня солнышко еще так облачно, да? Солнышко напрямую так не припекает, так нормально. Едем дальше, тут что-то проезжаем. Мастер магазин какой-то. Все? Катя там смотрит смешного блогера. У Кати уже тихий час. Не придумывай. Ну, в смысле, легла просто. Наполовинку только. Не полностью. Я читала, что.
уже в голове. Я вижу встречный город. Кстати, применили скрепыши, вот пакеты скрепляем. Удобно. Ты что, снимаешь? Да. Ну, на вокзале удобно, потому что, ну, хотя и в поезде он тоже удобно. Ничего не рассыпается. Кстати, ищут что покушать. Просто смотришь, что там. Ну что, пока у нас еще есть 15 минут до станции, я вот нашла таки чек с Магнита. Многие спрашивали, как там цены в сетевых магазинах. Ну вот давайте посмотрим. Вот мы покупали с собой в поезд дошираки, они идут по 28 рублей. Ну, дошираки, которые вот, короче, не в контейнерах, а такие. Чтобы много места не занимали, мы взяли один в контейнере, остальные такие. Ну, плюс мы покупали немного, потому что еще осталось тут куча, и у мамы куча, поэтому покупали не так много. Водичку мы покупали полторашки, там местная вода. Вот такая вообще по 31 рублю, нормальная водичка. Бигбоны покупали, там далеко, в общем, девчонки, я такие люблю, по 37 рублей, черненькие пачки такие. Так, еще водичка, сок любимый, 110 рублей, земляничное лето, он и у нас так стоит рубль в рубль. Так, адреналин 119, абсолютно так же. Вот доширак в контейнере 57, там акция на него была. Батоны мы покупали по 50 рублей. Ну, там разные были всякие, там непонятно вообще ценников не было, что мы взяли, что взяли. Так, круассаны большую пачку мы брали по 139 по акции. Майонез 85 слобода. Печенье одно за 80, одно за 65 по акции. Любятово у нас точно так же оно стоит. Чипсы Лейс большие 150 рублей тоже. Также у нас бананы по 130 рублей килограмм. Кофе 3 в одном по 25 покупали. Юбилейное печенье по 50 рублей. Туп крекер 60 рублей. Колбаска, вот эти нарезки мы брали 3 штуки по 100 рублей по акции. Ну, тут тоже кофе 3 в одном. Ну, в общем, так, здесь чек получился на 1598. Ну, помимо этого еще у нас была вермишель, еще были пюрешки, еще кое-какие сладости были. Ну, и плюс что-то из фруктов, овощей там еще у мамы есть. Они за стеночкой, кстати, от нас тут едут. Так что, как-то так, в общем, гораздо бюджетнее получилось, чем когда мы ехали туда. Но готового ничего не покупать. Вот, а у нас дистанция осталась уже минуток 10. Сейчас пойдем гулять. Вообще просто как на картине какой-то. Я
сразу вспоминаю всякие книги из детства, где были описаны вот эти вот холмы, вот эти деревушки, лето, красота. Тут красота все продолжается. Сначала были бескрайние поля, теперь бесконечные холмы, деревья, деревни. Красота. Обожаю эти виды за окном. А у нас сейчас будут лиски. Вот там церковь рядом стоит. Ром, смотри, по мосту. Вон катер плывет. Так не спеша. Здесь большая собачья, по-моему, да, когда мы туда ехали? Там еще церковь. Фонари изогнутые. Похоже, уже прям близко-близко. Дерево высадило. Все, мы подъезжаем уже. Пойдем гулять, сейчас полчаса оставим. Ну как гулять? По платформе, естественно. А вы что подумали? Можно в магазин сходить. Да, пока ничего не видно. Станция Лиски. Тут вообще жарище. Какого-то градусов 30, блин. Я тебе говорила, что будет 30. 30-32 здесь сегодня обещают. В час обещали 30. Время ровно час. Ну О, такое, тут да. печеньки точат. Жаришка. Ну, в прошлый раз мы, по-моему, куда-то в другое место приезжали. И ничегошечки нету тут. Не видел, бабушка выходила? Громко говорите, только вижу вас. Короче, мы пошли тратить оставшиеся деньги. Сейчас пойдем закупимся. Купили 2 таких мороженых по 250 рублей. Клубника и смородина. Еще взяли кока-колу. Там что только нету, там все на свете есть. Сколько кока-кола стоит? 150 рублей банка. Дорого, конечно. Так, она не сдохла еще? Не, нормально. И только она какая-то грязная. Не грязная, а Потертая. потертая. Да. Но когда такой путь преодолела. Ну там вообще много, на самом деле, много-много прям всего есть. И мороженое есть, начиная от 100 рублей. Вот такое мы взяли по 250. И молочные продукты есть, и напитки разные, лимонады, энергетики, пивко, все в холодильничках есть. Единственное, что не очень выпечка есть. Единственное, что не очень вежливый продавец там. Девушка спросила, говорит, объясните мне по ценам на мороженое. Типа, что непонятно, что тут ценников много, мороженого много, что почем. На что она говорит, поездов много, я тут вам не робот. Понятно, не самолет. В общем, причем это довольно грубо все было. Так. Как-то так. Короче, не захотела она ценники. Сказала, тут все понятно. Кому понятно, не знаю, ну ладно. Тут поезд Эмеретинский курорт. Он стоит всего, кстати, сказали, 3 минуты, что ли? Да, но тут везде красные флаги не успевают, короче. Что люди садятся Посадка еще. еще идет. Ладно, короче, включимся дальше. Ну и на этой замечательной ноте мы будем заканчивать первую часть нашей поездочки, друзья. Продолжение вы обязательно увидите в следующем ролике, так что оставайтесь с нами, впереди много еще всего интересного. И мы с нетерпением будем ждать ваши лайки, комментарии. Ну и до новых встреч. Пока-пока.
Не забываем подписываться на Telegram, ссылка в комментариях. И на канал тоже подписываемся. Мы очень часто ездим на поездах. Знаю, что многие любят поезда, поэтому подписываемся на канал.